Всем привет, ребята! Сегодня, вы, наверное, перешли с того канала смотреть и вот смотреть доказательства то, что мне выпало. Да пускай генскок будет. Скин питомца. Вот он. Загрузить. Сейчас загрузится. Все, вот он, агент скок. Че за скин? О, красавчик. Мне больше вот это нравится. Переключить. Все. Так, вот, сейчас я вам докажу. Вот, заходим. Купалено. Я вот больше такого вот хочу. Ну его действия. Давай, опа. Где твоя граната? Вот кто меня тут ожидает. Это скин просто. Одежда, короче. Вот тут Петик. Ну, это Петик. Какашка больная. У меня вот что есть. Красавчик какой. Что? Регистрацию успешно. Что? Прикиньте, мне сейчас повезет. Сейчас выпадет это как там. Вот эта девка, либо я вот сейчас хочу, знаете, что вот это вот. Либо фрагмент. Магический куб. Прикиньте. Не, фигня. Да, фигня. Ого. Да, это фигня. Не, все, фигня полная. Только знал. Тем более она такого фигового. Добираем. Ладно, сейчас одеваемся. Так, одежда. У меня вот что на него есть. Это из новичка. Быстрее. Кстати, что-то. Все, загрузилось. Все, вот так вот. Не, а это фак или что? Я не понимаю. А тут его кофточка. Ну, лучше вот так, наверное, идет. Точно персонаж. Как там? Связь, а не персонаж. Кстати, мне золотого же пота вот надо было. Опа. Можно за нее поиграть. Так. Где он? Лусио. Вот он. А где связь? Связь. Пропала связь. Но на девочку, к сожалению, у меня ничего такого нету. Поэтому погнали в королевскую битву. Агент сколько. Так он красавчик. Алло. Все, ребята, погнали. Погнали. Я там видела, кстати, одни нубы были. У них только Free Fire Max. Одежда там была. Они даже одежду не додумались переодеть. Да, футболку, шорты. Полетели. Да, жалко, у меня скина на нету. Доску нету.
эти лепестки, запытала стоки, чеснок. Или что я? Это что? Ты его навык. Через 30 энергии каждый раз, когда сражаюсь без опасности. Да. Что, ребят, мне? Что? Что, ребят, мне выпал агент Скок, а не черепах. На черепаху ничего. Ай! Кто такой? Плохой. Где ты? Ты? Там, бля. Убежал. Все, сейчас, ребят, смотрите на мои хп. Посмотрите на мои хп. 180. Погнали. И у меня откуда-то, не возьми, появились энергия. Откуда-то не возьмись. Появилась энергичка. Ну, есть. Понятно. Здравствуйте. Где вы? Молодой человек. Молодой человек, здравствуйте. Ща. Уже время выходить пора. Одевайся. Ща. Время уже 2 час. А вам в час надо быть. Ой, переодеваемся. Опа-на. Я к нему иду. Все, перезвонимся. Ребят, можете там перемотать. Я там уже
как видите, промотайте первое место займет. Что? Сейчас человек 100% ко мне пошел. Так и знал, ко мне пошел. Yes. Ничего страшного. Никого нет. Ой-ой-ой-ой-ой, не надо бежать. Я там где-то байк видел. О, блин, я бы мог получить батон. Да, вот он байк. Поедем сейчас, разгонимся. Угу. Ребят, что лучше, вот это вот тачка или байк? Пишите в комментах. Все, я безопасный. Там где-то был челик. Все, плюс 30. Опа-на, он сзади меня. Что ты грязный, такие штаны лежат, в стирку же надо. Погнали, погнали, погнали. Шли. Не могу. Шли, подожди. Да как? Ребят, действительно, я не занял первое место. Извините, что обманул. Я думаю, я занял первое место. Третий левел, да ладно. Офигеть. Там же вот это синий черный экран. Что тебе надо, псина? Псина, что тебе надо? Псина. Что тебе надо? Еще один перс. Его день. Все, ребят, смотрите, какие мы крутые с ним. Окей. Целых 5, да ладно.
Да ёлки. Так, золотой джекпот. Так, поздравляем. Или эпическое. Необычно. Ладно, ребят, всем пока. Увидимся в следующем видеоролике. И опять же, да, ребят, я тут буду принимать в друзья только кто кинет мне подарок. Смотрите, друга нету. Поэтому, ребят, много друзей. Да, я реально, ребят, у меня нету ни одного друга. И даже я ни в одном не клубе. Поэтому, ребят, может мне создать свой клуб. Дать гильдию. Либо это, либо это. Или... Короче, ребят, ладно. Всем пока. Сейчас выйду.